Всем привет! И наверняка время от времени сталкивается кто-то из вас, что он перестает работать. Это тепловентилятор. В общем, одна эта хрень, потом вторая крякнулась. То есть сделано было через жопу. Но он дешевый, 500 рублей. А потом вот это полетело. Я ее разобрал, посмотрел. Ну ее нафиг. Сделал, работала. В общем, термостат работает, я его проверил, все работает, но он не включается. И как в чем дело? Это делаю вот в этих вот предохранителях плавчих. Сейчас я поменяю, сделаю пайку и покажу вам. В общем, берем горелку, открываем отвертку. Здесь стоят вот такие вот заглушки. Вот. Надо вот нагреть отвертку и вытащить. Вот я ее нагревал уже. И вот еще одна. Ну, я припаял как мог. Крайне неудобно было. Вот он. Давайте попробуем включить. Он теперь без кнопки работает. В полной мощности на термостате. Так. Что у нас здесь? Вентилятор прикоснулся. Погнулся. Сейчас еще раз. Поправил. Давайте проверим. Работает. О, тепло идет. Очень хорошее тепло идет. Ну ладно, выключаем его. Собираем. Все, собрал. О, горит. Ну, он теперь работает без кнопки в максимальном режиме. Я соединил первую и вторую, там же две их. Ну, теперь он работает вот так. В общем, греет, очень хорошо греет. Так что не спешите выбрасывать, если не работает.